сидим ну я сижу в сапсане бизнес-класс поеду в москву говорю шепотом потому что здесь сейчас все сидят Я один без серо еду в москву оттуда выложу все остальные видео надеюсь это тоже выложу Но мы встретимся уже в Москве или в дороге на вокзале посмотрим не ну, увидишь, Ну все, все, давайте, пока. Так, всем с нами. привет. Мы только что отправились, видите. Мои все нормально. У меня класс офигенный. Музыка. Все. Ну все, давайте здоровый ну, еще. Привет. Привет. Все. Мы подъехали уже к Москве. Вот уже приезжаем. Город потом покажу вам. С вами я. У нас в Питере Игнара вообще не кого? Я. А я тебе прям трепа, москва спасите, посмотрите. Это, это просто бомба, бомба. Всем советую приехать, посмотрите просто на эти дома. Посмотрите. Это просто жесть. Мы, мы сюда еще приехали с моим дядей на москвиче. Москвич выложу в соцсетях. Все, все, давайте. Пока. Я еще в Москве сегодня. Э в обед уезжаю. С -с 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 Только что пришел с прогулки. С ребятнй там они где-то. Сегодня я погуляла сейчас. В поезде. Я думаю, в... да, в поезде я сниму еще одно видео. Все, давайте в поезде увидимся. Вот мы с Ромой. Поздоровайся. Поздоровайся. Это очень хорошо. Да. А что хорошо? А это хорошо. Что Так что хорошо? смотри на видео. Да. Это экран. Это прикол. Все а хорошо. может сыграем в игру мяу-мяу котики? Не, не надо, пошли есть. Пошли есть. все всем давайте, все пока. Привет. Всем привет. Меня зовут Ром. Мы же шел Никита Фамилия Шилова. <termilical> так что мы ведем свой репортаж. Козявка! Смешные люди. И смешные козявки. <laughs> и <смех> ягоды, шоколадки. И смотрите, мало. И какушки. <laughs> и вакушки. <laughs> и лакушки, лягушки, клокушки и что-то еще. И улитки. А, мам, улиток впустите? Ну, домой. А, ну да. А Конечно. Да стой, Кто ты кричит? не кричи. Малыш, ты не кричи. А, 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 а то я тебя не забью. В общем, это мои племянники. зовут Козявка. Тебя как зовут? Меня зовут Рома. Это тебя так зовут, Катя. Его зовут Никита. Зов... Меня Ян, как вы все знаете. Его зовут Милая Итак... Лука. У меня зовут Милая Никита. Уви... Его зовут Милая Шкафчик. У Уви... Она зовут Милая увидимся... Зелкова. Все, давайте увидимся в поезде. 50. Пока. попрощайтесь. Пока. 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 Все. Всем привет. Сейчас немного фото покажу вам. 넣. все, я подъехал уже на вокзале иду все, увидимся дома все расскажу я дома, ура все, видео будут выходить практически каждый день, как и всегда мы с сером еще что-нибудь придумаем, снимем дети гуляют на площадке все, я дома влог Влог из Москвы. У -у -у -у. Все влог, влог про Москву ходят. Все, все. Давайте. Пока. А, не пока. Я хотела вам рассказать про... Ну, как ощущения про Москву. Очень понравилось. поезд. Туда мы ехали на Сапсане. Обратно ехали на Невском экспрессе. Идут они одинаково по 4 часа очень хорошо я всю дорогу практически спал пролетело время быстро в общем мне очень понравилось там мои племянники очень добрые хорошие и мы я поеду по регби на соревнования сер ой сером поеду на соревнования скоро из Зеленоград, это под... э -э область Москвы так что все давайте всем пока Путешеств... Не пока еще. Говорю, путешествуйте. Путешествовать очень круто. Все, давайте. Может быть, в Финляндию в пятницу поеду. Все, давайте пока.